Сегодня в магии превращения мы увидим двух девушек, которые выиграли день со стилистами маги Центра. Этот день они проведут в руках профессионалов, в руках тех людей, которые создадут для них новый образ, поменяв стиль одежды, макияж и прическу. Красота не требует жертв, красота требует внимания. Внимание наши участницы. Привіт, я Таня, мені 22 роки. Я студентка педагогічного університету, також дружина і мама. Я вирішила подати заявку на участь у цьому конкурсі, щоб спробувати щось новеньке для себе і попрацювати з професіоналами. Моє хобі зараз займатися моєю маленькою донечкою. Дуже рада прийняти участь у цьому проєкті і дякую всім професіоналам і майстрам, які будуть займатися зі мною. Здравствуйте, меня зовут Алена. Мне 24 года. Я работаю консультантом по продажам. Заполнила анкету, случайно услышала объявление в магицентре. Уже и не надеялась, потому что 8 марта прошло. Но когда мне позвонила, очень сильно обрадовалась. Надеюсь, что стилисты подберут для меня очень хорошие и модные тренды, новые образы. Я открою для себя что-то новое. Здравствуйте, меня зовут Алиса, я начинающий дизайнер. Надеюсь, что в будущем моя мечта осуществится, я создам свою первую коллекцию. Проект меня пригласили в качестве стилиста. Очень хочется попробовать себя в этой отрасли более профессионально, потому что ко мне периодически приходят мои подружки, моя сестренка, просят приодеть на какое-то мероприятие, на какую-то вечеринку. Ну, чаще всего выглядит вполне замечательно. Мне очень нравится смотреть на человека и представлять его в разных образах. Представлять, каким бы он мог быть в какой-то нестандартной атмосфере. Вот, к примеру, идет деловая женщина, а ее охота одеть что-то такое несуразное, яркое, цветастое, и ей это будет близко. Вот сегодня я попробую превратить нашу участницу в такой яркий цветочек, чтобы она здесь порхала и радовала глаз всем. Вітаю! Мене звати Світлана Теренчук, я дизайнер одягу. Я дуже люблю експериментувати, тому кожна моя колекція має нове смислове намонтаження, стильове рішення і підбір матеріалів. Я сподіваюся, наша героїня також не боїться експериментувати, і ми підберемо для неї чудовий весняний образ, який буде відповідати останнім тенденціям моди. Тепер ви знаєте головних героїв. Ми не гадали на кафейне гущі, А сделали выбор путем жеребия. Алиса будет создавать новый образ Татьяне, а Светлана Алене. Светлана, какой мы увидим Алену после магии превращения? Я сподіваюся, що вона буде оновлена, весняна, стильна. Я допоможу їй в цьому за допомогою кольорів яскравих, за допомогою цікавих аксесуарів. Я дуже сподіваюся, що вона прийме цей образ, запропонований мною, і буде нам користуватись і надалі. Светлана, как проходит подготовка к неделе моды в Виннице? Цього року дні моди проходитимуть на початку квітня. До речі, хочу подякувати організаторам. Це Сергію Володимировичу Кудлаєнку, за те, що він надав таку можливість представити свою колекцію. Адже для кожного дизайнера це свято: зустріти близьких і друзів і своїх клієнтів, показати їм свою творчість, поспілкуватись, познайомитись з новими людьми. Моя весняна колекція буде дуже яскрава, буде відповідати останнім тенденціям моди. В ній будуть декілька суконі. Стилі ретро, то есть это эклектика, буду поєднувати несколько разных стилей. Це будуть речі, які має бути у бути у кожного в гардеробі. Тобто, це будуть і брючні костюми, і вечірні коктейльні сукні, офісні сукні. Тобто, я спробую догодити кожній кожній своїй клієнтці. На фінальному дефіле я запропонувала вийти одній із українських співачок Каті Бужинській. Вона з радістю погодилася, і я сподіваюся, що це стане гарним сюрпризом для кожного, хто прийде на мій показ. А сколько е, вінницьких дизайнерів будуть представляти свої колекції? Це будуть не лише вінницькі дизайнери, будуть дизайнери із інших міст. Це буде більше 14 стилістів, дизайнерів, творчих людей, які покажуть свої колекції. Це проходитиме по 3-5 показів у день. І один дизайнер має можливість запросити на свій показ більше 360 осіб. Это магия превращения. Мы на этапе шопинга. Света, Алена и я уже кое-что подобрали для финального дефиле. А вот как обстоят дела у Алисы и Тани, мы сейчас узнаем. Алиса, вы уже познакомились с нашей участницей Татьяной. Какие идеи будем воплощать в жизнь? А из нашего краткого знакомства с Таней я поняла, что Таня очень светлая и позитивная девочка. Мне хочется нарядить ее что-то яркое, весеннее, светлое, чтобы мы наконец-то почувствовали приход весны. Поэтому попытаемся превратить ее в яркую птичку или бабочку. Как повезет. Алиса, расскажите о вашем отношении к моде. Я придерживаюсь такого мнения, что следовать моде глупо и не следовать тоже. В любом случае за модой нельзя угнаться, потому что, во-первых, это очень дорого, очень накладно и это глупо. Мое мнение такое. В любом случае человек должен быть стильным. То есть это гораздо более важнее. Человек должен определиться со своим стилем, ответить себе на вопросы, кто он и каким он хочет быть, каким он хочет, чтобы его видели и воспринимали люди. Потому что внешний облик ⁇ это тех 10 секунд, которые производят впечатление на всех окружающих. Если человек верен своему стилю, он ему не изменяет, то изменчивая мода его не утащит в свои сети. Макияж – следующий шаг в магии превращения. Алена и Таня направляются сюда. Мы посоветовались со Светланой, стилистом, и решили нашей Аленушке сделать весенний легкий макияж, который подчеркнет ее молодость и придаст свежести лицу. Чтобы дополнить полный образ, который подобрала стилист Светлана, и украсить нашу девушку. Для начала мы нанесем базу под макияж, которая выровняет кожу Давай, лица. Наносим по массажным линиям, чтобы кожу не растягивать. И этим мы будем препятствовать образованию морщин. Так наносятся все крема. Базы, тональные крема. От центра к периферии. После базы мы будем наносить тональный крем, и на базу он уже ляжет ровненько, без комочков. В нашем весеннем макияже мы подчеркнем э, скулы, чтобы придать рельефность к лицу. Губки у нас пухленькие достаточно блеска будет. Глазам придадим глубину тенями потемнее, а внутренний угол высветлим. Таким образом мы сделаем идеальную миндалевидную форму глаза. Мы подготовили нашу Танюшу к следующим этапам макияжа. Посоветовались со стилистом Алисой. И решили из этого нежного существа Танюши сделать прекрасную девушку хиппи. Поменять, сломать стереотипы о том, что она такая ну, нежненькая. такая Немножко изменить ее. Мы нанесли основу. Придали румянец лицу, так как она у нас очень бледненькая. Будем выделять глазки, чтобы была поярче. красоты Санна. Это Алиса, мастер, которая делает образ нашей участницы завершенным. Она сейчас нам сама все расскажет. Мы посоветовали Светланой. Нам нужен романтический образ, весенний. У нашей участницы очень красивые шелковистые объемные волосы. Мы сделаем укладочку легкую, легкие волны и сделаем челочку прямую, чтобы подчеркнуть красивые черты лица. В нашей стране превращений идет важнейший диалог между Алисами. А все потому, что подходит время финального дефилея для Тани. Прическу мы делаем легкую, такую небрежную. У нас будет в элементах плетения воздушные, которые мы заберем в э, причесочку все на бочок. Покажем лицо участницы и дополним образ некоторыми аксессуарами. Костя, Здравствуйте. чего вы ждете от магии превращения для Аллы? Я жду интересных изменений. Я думаю, она преобразится в лучшую сторону. Ей будет интересно показать себя в новом образе. Мне интересно будет это увидеть. Поэтому будем ждать результата. Розкажіть ваші емоції. Ну, я дуже задоволена сьогоднішньою роботою. По-перше, тому що мені досталася дуже чарівна і дуже щира дівчина, з якою ми знайшли спільну мову, е яка мене розуміла з слова, і ми дуже швидко підібрали її новий образ і стиль. Ми підібрали її одяг у стилі смарт Casual, додали декілька ноток шестидесятих за рахунок яскравих кольорів. Додали також трошки рокових елементів. Це ланцюжки, це лакована кожа на босоніжках та сумочці. Я сподіваюся, що Альона буде використовувати ці речі і надалі в своєму житті. І Я їй бажаю всього найкращого. Дякую. Дякую тобі, Свірочка. Дуже вдячна тобі. І думаю, надалі ми будемо з нею спілкуватися. и работать вместе. Дякую Магицентру за то, что передворили мой один такий маленький день на одну чарівну кассу. Привет, Миша. Здравствуйте. Что вы испытываете перед встречей с Таней в новом образе? Ну, как любой человек, то есть, когда что-то новое, ты испытываешь волнение. В принципе, я испытываю радость. Если ей этот э, подойдет образ, и она себя будет чувствовать комфортно, то я буду очень рада. Любая девушка должна пробовать разные образы, как, чтобы ей э, понравилось. Может быть, сегодня не понравится, завтра понравится. Разный образ это разная жизнь. Поэтому волнение, конечно. Алиса, Татьяна невероятно красивая. Расскажите мне Ваши ощущения, что Вы сейчас чувствуете? А, знаете, я получила колоссальное удовольствие от работы с Таней. В ходе съемок программы мы уже познакомились ближе, и я поняла, что тот образ, который я ей выбрала, он ей подходит, он ей близок по духу. Это очень добрый, светлый человечек, такой ребенок-цветочек. И внешний облик, я думаю, сейчас это отображается. Дякую, дуже добре постарались визажист і парикмахер, Вони просто услышали мої и, і нам вместе удалось создать вот этот цельный образ дівчат хіпі, яка несе світ і любов. Так, я також дуже щаслива, мені все дуже подобається. Я дякую своїм стилістам, всім професіоналам, які зі мною працювали. Мені було дуже приємно, дуже легко. Я дуже щаслива. Дякую. Такой сегодня была магия превращения. Все, что происходило с нашими участницами, было наяву, хотя и похоже на сказку. В следующей программе я познакомлю вас еще с двумя девушками, которым на ваших глазах создадут новый образ. До встречи на телеканале «Вита» в «Магии превращения».